На следующую лекцию приглашается Кануков Заурбек Тимофеевич, младший научный сотрудник отдела археологии Северо-Синского института гуманитарных и социальных исследований имени Абаева. Здравствуйте все. Тема нашей сегодняшней лекции – это военное дело Алан. Тема такая достаточно интересная, которая попала в поле зрения достаточно большого количества исследователей, не только на Северном Кавказе и в целом в России, в Советском Союзе, но и в том числе в Европе и, в частности, также и в Закавказье. Ну, в Закавказье, по сути, тоже бывший Советский Союз. Вот. Рассказывая о военном деле Алан, следует сказать буквально два слова о том, что существуют разные концепции происхождения аланских племен. Вот одна из данных концепций гласит, что аланы выделились из сарматской среды, то есть сарматские племена, ираноязычные, занимавшие территории некоторой части евразийского кочевого пояса степного, который шел вообще через огромные территории, через Монголию, через степи современного Казахстана, Восточной Европы и вплоть до практически Балканского полуострова. Вот, сарматы, они, значит, говоря в целом о военном деле Алан, тоже я бы хотел сказать буквально два слова и о военном деле сарматских племен. Даже если вот данная концепция о сарматском происхождении Алан считается не совсем верной некоторыми учеными, тем не менее, аланы в свое время поглотили большое количество сарматских племен и в том числе усвоили некоторые их военные технологии. Но перед этим также следует сказать еще вот что. Что вообще влияет на развитие военного дела? Это хозяйственная жизнь общества. То есть, когда мы говорим о сарматах, либо об аланах, мы в первую очередь о чем вспоминаем? О том, что сарматы, либо аланы – это в первую очередь кочевые племена, то есть, которые вели кочевой образ жизни. На начальном этапе своей истории у них ни городов, ни постоянных поселений не было, это уже потом со временем появилось. И, конечно же, кочевой образ жизни, он оказывал большое влияние на специфику хозяйства, специфику хозяйственной жизни общества, на ее экономику. Вот. Конечно же, основой кочевого общества всегда было скотоводство, разведение крупного рогатого скота, в том числе и мелкого скота. Вот. И вторым по степени важности была охота. Вот. Учитывая то, что основой хозяйствования было скотоводство, а если мы имеем в виду евразийских кочевников, которые в евразийском степном поясе обитали, то тут хорошо было развито еще и коневодство, в частности. То есть, если мы, например, берем северо-восточнее отсюда, там, где жили исторические славяне, вернее, северо-западнее, там, например, коневодство было не развито ввиду климатических условий. А вот здесь, на югах, и также и в Центральной Азии, коневодство всегда было на достаточно высоком уровне. Развитие коневодства, оно, конечно же, и также среда обитания в степях, они повлияли на формирование хорошо развитой конницы в сармато-аланской среде. То есть ребенок, когда рождался, он с детства, практически с очень-очень юного возраста, приучался к верховой езде. То есть он обязан был пасти скот, иногда это были достаточно крупные стада, которые перегонялись с одного пастбища на другое, на очень обширные территории. И понятное дело, то, что, грубо говоря, ходить пешком по огромным территориям, сотни километров, а то и 1000 километров пройти пешком, скажем так, бывает не очень и очень удобно. Вот. При этом одна отличительная черта еще была, тоже, которую стоит заметить, очень важная, то, что в сармато-аланской среде значит, к управлению конем допускалась также еще и женщина, не только мужчина. То есть женщина, она ввиду специфики хозяйствования у степных народов, она умела также и полностью управляться хозяйством, то есть практически полностью заменять мужчину. Это во что вылилось? В то, что женщина была практически полноправным членом общества.
если, например, греческие общества, римские общества, они были сильно патриархальные, и женщина, в принципе, в присутствии мужчины не могла даже говорить, то ираноязычные кочевые общества, они были, ну, не то чтобы равноправные для полов разных, но в целом женщина обладала достаточно высокими правами. А о чем это говорило в свою очередь? То, что она умеет при этом управляться своим хозяйством, это значит то, что все мужчины совершенно спокойно, в случае чего, могут уйти на войну, и им есть на кого оставить хозяйство. Женщина сама может справиться и сама в случае чего даже защитить свое хозяйство. А это, в свою очередь, порождало очень высокий мобилизационный потенциал общества. То есть мобилизационный потенциал кочевого общества, он был несравненно выше, чем у земледельческих обществ. Даже более того, в случае необходимости, женщина сама тоже иногда могла уходить на войну. Вот. Есть такая распространенная точка зрения, то, что у сарматских и аланских племен, по крайней мере на начальном этапе, женщины тоже активно принимали участие в войнах. И, скорее всего, хотя некоторые ученые достаточно скептически к этому относятся, но, скорее всего, это правда, потому что если мы разберем, например, древние погребения, будь то сарматские или аланские, то примерно до 20% женских воинских погребений, они являются женскими. То есть там есть необходимая атрибутика, которая была присуща воинам и которую в качестве инвентаря клали в погребение в дохристианских и в домусульманских обществах. В частности, оружие, сабли, лук со стрелами и так далее и тому подобное. Вот. Но уже со временем, с переходом к оседлому образу жизни, по правде говоря, это сошло на нет, и женщины уже, по сути, перестали участвовать в войнах. Вот. При этом очень интересный такой факт, участие женщин в военных предприятиях, каких-то военных кампаниях, оно нашло свое отражение позже и в нардском эпосе Осетин. Вот есть такое, предание из нардского эпоса, которое рассказывает нам о жизни дочери Даргавсара, так называемого. По легенде, по сюжету из нардского эпоса, такой был неположительный персонаж по имени Бархун, который по легенде напал на одно селение, которое соседствовало с нартами, и истребил все мужское население данного селения. И вот так получилось, что женщины в этом селении выжили. Вот, женскую общину возглавила дочь Даргавсара, она так и упоминается в обществе, которая в течение года натренировала женщин, и побудила их к мести. То есть через год после того, как их селение было уничтожено, они отомстили и полностью разбили войско Бархуна. А голову своего главного противника, они ему отрубили голову и повесили в качестве свидетельства мести на склеп, где были похоронены мужчины из того селения самого. Вот. При этом очень интересный факт. Не так давно, может быть более 10 лет назад, где-то вот в относительно недавний период, во время археологических раскопок рядом с селением Даргавс, там есть аланские погребения, и там нашли, одно погребение в так называемом каменном ящике, такая форма погребения, женское погребение, где была погребена очень, причем высокая такая женщина, рост у нее был 178 сантиметров, это очень высокий рост, в принципе, для тех времен, и даже по современным меркам 178 сантиметров для женщины не маленький рост. С воинским инвентарем у него была сабля, у него был кинжал, и там был еще колчан со стрелами. То есть эпос, он имеет под собой тоже определенную реальную основу, возможно, это отсылка к реальной истории той самой женщины, но это, правда, на уровне предположений. Вот. Тем не менее, мы сейчас рассказываем в первую очередь о кочевых обществах. У кочевников в первую очередь всегда бывает именно конное войско, потому что хорошо было развито коневодство, и кочевники, учитывая то, что они занимали очень обширные территории, они нуждались в высоком уровне мобильности. И когда мы говорим об ираноязычных племенах, эпохе античности, да и в принципе эпохе раннего средневековья, очень важно сказать то, что у них, при том, что преобладала конница именно, она делилась, как правило, на два типа. На тяжелую конницу и на легкую конницу.
Очень большое, ну не то чтобы большое, но очень часто упоминаются в исторических источниках так называемые катафрактарии сарматские. Это тяжелая конница, которая существовала и Иоанн, в том числе облаченная в доспехи. Коней тоже облачали в доспехи, если, конечно, на это были деньги, потому что купить доспехи на коня, в принципе, и на себя на одного купить кольчугу, либо же чешуйчатый доспех, чаще он был именно чешуйчатый, либо металлический, либо костяной доспех. Это, в принципе, было очень недешево. Но, тем более, еще недешево было и облачить в доспехи коня. Конь тоже был непростой и очень, как правило, эти были кони какой-то хорошей породы. При этом всадник, как правило, имел не одного коня, а как минимум двух коней. То есть у вас есть один конь походный и один конь боевой. Вот, как минимум два. То есть вы на войну отправляетесь в походном коне, боевого вы ведете с собой. Потому что если, не дай бог, во время похода конь сломает ногу, либо что-то в этом роде, то все. Военная кампания для вас лично не состоится, вы можете разворачиваться и идти домой. Вот. Катафрактарии, опять же, тяжелая конница. Какие у них были цели и задачи? Они были вооружены, важно сказать, длинными пиками. Кто-нибудь знает вообще, чем пика отличается от копья? В чем ее принципиальное отличие? Нет? Но наконечники у них, да, были другие. Я сейчас, кстати говоря, покажу. Вот здесь чуть позже будут наконечники пик. Но у них еще и цели и задачи при этом тоже несколько иные были. То есть, если, например, копье могло использоваться, значит, как и оружие нападения, и как оружие метательное, то для пехоты, например, пики использовались сугубо как оборонительное, в первую очередь, оружие, потому что управляться такими огромным оружием, которое было по 4,5 метра в длину зачастую, как бы было не очень просто. При этом обязательно приходилось держать его двумя руками. Для конницы, например, пики тоже могли выступать в качестве оружия нападения, для того, чтобы, например, проломить строй противника и по возможности обратить его в бегство. Вот. Здесь они сами по себе идут, да? Можете первый слайд сделать? Это самый первый, да? Да. Ну вот это, значит, у нас как раз-таки еще сарматского периода оружия. Здесь... Но это наконечники копий именно представлены, потому что, в принципе, катафрактарии иногда пользовались и копьями. Рядом, вот слева, отсюда, это все фотографии из Национального музея, это, значит, кинжал, который также носился воином во время боя. При атаке, допустим, если вы атаковали противника с помощью пик, но пика это, как бы, знаете, оружие первого контакта. Во время удара энергию она передает на всадника тоже очень-очень серьезно, и поэтому ее, как правило, приходилось сбрасывать после удара. Потому что управляться вы ей не сможете, и она вам будет уже в качестве обузы. Но если вас, не дай бог, во время ближнего боя скинули с коня, а для тяжеловооруженного всадника это не такое редкое явление было, то обязательно вам нужно будет какое-нибудь короткое холодное оружие. Вот кинжал, который слева находится, в самый раз тоже для этого подходил. Сверху чекан. Тактика выйти опять на безопасную дистанцию. Убить, в принципе, такой дротик, может быть, не всегда достигал своей цели, но, в принципе, если он, допустим, попадет в пеший строй, вооруженный щитами, деревянными, либо плетеными, и застрянет в щите, то это могут быть очень большие проблемы у пехотинца, потому что он будет мешать защищаться щитом данному пехотинцу. Дротик, он, в принципе, тоже кое-что довесит. Следующий, пожалуйста, слайд. Да, это тоже сарматское оружие, сарматского периода, но в целом в ранний аланский период тоже использовалось. Это мечи периода античности. Вот, некоторые из них, вот второй, третий, они достаточно интересной формы, такой достаточно забавной формы. Почему они именно такой формы часто встречались в восточноевропейских степях? Во-первых, это делалось специально, чтобы сместить центр тяжести. То есть вы, когда, грубо говоря, фехтуете со своим противником, вам бывает иногда удобнее, когда центр тяжести ближе к вам, ближе к рукоятке смещен. Если он будет смещен ближе к лезвийной части, чуть дальше, то, конечно, это удобно для нанесения рубящих ударов, но фехтовать, возможно, будет не так удобно. Ну и плюс еще второй фактор был, то, что в восточноевропейских степях первое время не очень хорошо умели калить сталь. И при ударе плохо закаленный меч, он мог как раз вот у основания иногда переломиться. А вот потом уже, когда научились нормально калить, начали делать уже более такой традиционной формы мечи. Можно следующее? Так, ну здесь уже более такой традиционный аланский всадник эпохи даже больше раннего средневековья.
Опять же, как я сказал, в качестве защиты использовались, очень были распространены кольчуги в аланской среде. Очень был сильно распространен чешуйчатый доспех. В качестве снаряжения всадника, помимо того, что он часто мог быть вооружен луком, саблей, на первых этапах мечом, также очень большое распространение получили копья на северокавказской среде в целом. Как писали армянские источники, они так называли алан народом копьеносцев. Вот, следующий слайд, можно? Да, это тоже еще одна реконструкция. Это, правда, реконструкция, она подписана у нас как хазарский воин, хазарского периода. Был такой период, в раннее Средневековье, когда на Северном Кавказе и многих землях Восточной Европы господствовал хазарский каганат. Но хазарский каганат был очень сильно заселен аланами. И так как хазары, например, были иудеями, у них погребения пустые. То есть считалось то, что они в свой в следующую жизнь ничего не заберут. И поэтому археологи часто изучают хазарский период по аланским погребениям. И в целом вооружение тоже было идентичное. То есть лук, стрелы, сабля, уже на тот период либо палаш, либо сабля, и, конечно же, копье. Вот. Можно следующее? Ушли. Так, нет, назад чуть-чуть можно? Вот, назад еще. Вы вперед, по-моему, сейчас делаете. Да, вот здесь остановимся. Нет, на мечах. Да, вот тут на мечах. Это аланские мечи эпохи античности. Обратите внимание на них, у них была достаточно длинная рукоятка. Как вы думаете, для чего это делалось? Причем это всаднический меч, он не двуручный. То есть, но при этом рукоятка длинная. То есть он был очень удобен для того, чтобы перехватывать меч с одной руки на другую. Вот. Вообще традиционно считается, то, что это иранская мода, то есть аланы переняли данный тип мечей у персов, в частности. Но вполне возможно, то, что некоторые из них производились и здесь. Вот. Так, например, не так давно, буквально рядом с селением Брут, Северной Осетии, археологи нашли очень хороший такой красивый золотой, в золотых ножнах, золотой рукоятью меч из, скорее всего, какого-то погребения какого-то знатного воина, знатного всадника. Значит, аланские дружины. Вот еще пару слов я хотел бы сказать о том, как вообще формировалось войско у алан. Опять же, как я рассказывал о том, что аланы это бывшие кочевники, и у них в целом очень высокий мобилизационный потенциал, то со временем это привело к чему? То, что вот эти вот сообщества аланские, они со временем начали формировать так называемые воинские корпорации, которые разделялись либо по территориальному типу, либо по политическому, либо по родственному. Чаще всего по родственному типу. Вот. То есть возглавлял их какой-либо вождь, как правило, старший какой-либо, и у него на службе были его свита, его рать, которая состояла зачастую, как раз таки, как я сказал, из родственников. Вот подобные воинские корпорации, они зачастую нанимались многими императорами, и в целом какими-либо политическими силами, которые обладали достаточным количеством финансов для того, чтобы содержать данную армию. Вот так, например, аланы часто попадали на службу к римским императорам и участвовали, например, в свое время в битве при Адрианополе в 378 году на стороне варваров в тот период, что закончилось, кстати говоря, гибелью императора Валента. Также в битве на Каталаунских полях в V веке также участвовали аланы, в частности, аланская тяжелая конница. Но есть один интересный факт. Вот, тяжелая конница, она, как правило, не может действовать без сопровождения легкой конницы, вооруженной луками и стрелами. Почему? То есть, если у вас, допустим, противник это какие-то конные лучники, то они с тяжелой конницей, с катафрактариями справятся достаточно легко. Они просто с безопасной дистанции будут обстреливать их стрелами и напрямую избегать прямого контакта. То есть, в целом, для того, чтобы поддерживать тяжелую конницу, всегда нужна была также и легкая конница, вооруженная луками и стрелами. Вот. Вопрос у меня такой, в чем вообще принципиальное отличие между пешими лучниками, у алан были и пешие лучники в том числе, по крайней мере в определенный период, и между конными лучниками? Какая у них? Лучники мобильные.
Они, да, мобильнее. То есть у них задача была выйти на нужную дистанцию для стрельбы, отстреляться и быстро уйти на безопасную дистанцию. При этом из-за того, что они стреляли по максимуму, сколько могут успеть выпустить стрел, они, значит, должны были уметь стрелять обязательно и убегая при этом. То есть, когда вы, допустим, убегаете от противника, вы должны развернуться и тоже выстрелить в своего противника. И поэтому, например, у конных лучников, у них, как правило, доспехи более легкие. Либо фрагментарные чешуйчатые доспехи, либо вообще кольчуга, потому что если у вас будет тяжелый громоздкий доспех, вы попросту не сможете этого сделать всего. Вот. Плюс тут еще такой момент. Вот, допустим, у них кучность стрельбы у конных лучников бывает не такая высокая, как у пеших лучников, поэтому конные лучники, как правило, стреляли именно прицельно. А вот пешие лучники, так как у них очень высокая плотность стрельбы, они зачастую напрямую не целились в своего противника, они могли просто навесом стрелять, ну кто-нибудь в кого-нибудь, да, попадет. Дальше следующий слайд можно? Здесь это уже, но это уже более поздний период, это уже 7-8 века, это уже палаши. Вот, к слову сказать, к этому времени катафрактарии, они постепенно уходят в прошлое. Почему так получилось? Опять же, во-первых, экономические причины этому способствовали. Все-таки содержать рать из катафрактариев очень-очень дорого. Это все равно, что сегодня иметь танковую армию для какого-нибудь государства. То есть не каждый мог себе это позволить. Ну и основными противниками Аллаха в тот период были как раз степные народы, тоже катафрактарии против них были не настолько эффективны. Здесь уже, смотрите, 6-7 век палаши. Чем палаш вообще отличается от меча? У него рукоять несколько изменена, она под небольшим углом находится, то есть постепенно затачивая меч, вот вы его используете, он у вас ступится, вы его постепенно затачиваете, а аланы, судя по всему, как и многие другие народы, дошли до того, что заточенный меч, он имеет больше рубящий эффект, и начали несколько изменять угол по отношению к лезвийной части рукояти. Вот. Со временем, после этого, уже пришли к выводу, то, что хорошо бывает, когда и сама по себе лезвийная часть, она бывает более изогнута. Можно следующий слайд? Вот здесь уже сабли представлены аланские, то есть сабля чем отличается от меча? Она заострена с одной стороны только, она изогнута, у нее лезвийная часть изогнута, и за счет этого у нее больше рубящий и секущий эффект. Вот. Уже потом, правда, в неаланские племена, вот сабля, она перешла в шашку, сменилась шашкой. Чем вообще шашка отличается от сабли? Шашка, она не использовалась для фехтования, только для нанесения рубящих и секущих ударов. И у нее центр тяжести специально для этого был смещен подальше от рукояти. Но здесь, значит, сабли, у них центр тяжести еще чуть поближе к рукояти находится, чтобы можно было удобно фехтовать. Вот. Следующий слайд, пожалуйста. Так, ну опять же, как я уже рассказывал, это вот очень такое распространенное вооружение в Восточной Европе. Вот топорики, как я уже сказал, чекан, значит, лезвийная часть для того, чтобы пробивать доспехи какие-то, будь то кожаный доспех, панцирный, такой чешуйчатый роговой доспех, либо же из металлических пластин. Ну и обратная сторона, сам чекан данного оружия, она, в принципе, хорошо подходила для хорошего смачного удара по голове. Кинжалы, кстати говоря, это у нас 11-12 века. Обратите внимание на их форму. Как раз для того, чтобы ударить противника, не просто нанести такой колющий удар, а вспороть какую-то часть его тела, они вот более такой форме больше подходили. И еще сабли снизу, при этом обратите внимание на то, какая у него короткая рукоятка. Как вы думаете, почему у сабель и также у более поздних кинжалов кавказских на Кавказе рукоять очень короткая, и ее зачастую нельзя было полностью ухватить, только там 2 или 3 пальцами. Тут момент такой, когда у вас короткая рукоять, очень удобно бывает перехватывать саблю, то есть один хват заменять другим, и проводить некоторые приемы. Вот, поэтому зачастую у кинжалов тоже бывает довольно короткая рукоять, но если это какое-то колющее оружие более длинное, то, как правило, уже бывает большая рукоять у нее, которая предназначалась для хорошего такого рубящего либо колющего удара. Далее. Следующий, пожалуйста.
стремена, значит, и также сабли. Причем вот эти стремена, они, скорее всего, были частью амуниции какого-то тяжелого всадника. А в VI-VII веках уже такая четкая грань между тяжелой кавалерией и легкой кавалерией, она постепенно стирается. Вот тяжелая кавалерия, будь то тяжелая кавалерия, будь то легкая кавалерия аланская, она очень часто нанималась на службу, либо в византийскую армию, потому что византийцы очень хорошо и щедро могли заплатить, либо в персидскую армию, персы тоже могли достаточно хорошо заплатить. И иногда, довольно часто, причем пользовались услугами аланских воинов грузинские цари. То есть в Закавказье коневодство было развито не настолько хорошо, как на Северном Кавказе. То есть пехота в целом в Закавказье сама по себе была неплохая, а вот конница, она несколько отставала от конницы, которая была на Северном Кавказе. Поэтому грузинские цари, и армянские в том числе, они достаточно охотно нанимали себе на службу алан. И это все даже привело в свое время к тому, что часть аланской военной аристократии, она, скажем так, стала частью со временем и грузинской аристократии в том числе, воинской. Так, следующий слайд. Следующий можно? Ага, это у нас реконструкция аланского всадника. Ну, кафтан. Здесь, опять же, такая реконструкция. Обратите внимание на лук, я вот чуть позже для него расскажу. Здесь он, правда, без доспеха. Обязательно, когда вы использовали какую-либо кольчугу при этом, либо будь то панцирный доспех, либо еще что-либо другое, обязательно шел поддоспешник. Вот, это какой-то стеганый кафтан был обязательно, и подшлемник в том числе. То есть головной убор, он в целом это было просто удобнее, и он гасил часть энергии удара. И при этом посмотрите на коня, обратите внимание на его украшения спереди и сзади, фалары так называемые. Я вот сейчас еще покажу и расскажу чуть подробнее о них. И начальник на голове, тоже обратите на него внимание. Вот следующий слайд можно? Это седло боевое, аланское. То есть седла боевые у тяжелой конницы, они были, они отличались от гражданских версий, скажем так. Почему? То есть если у вас тяжелая конница, которая идет на пролом, чтобы нанести удар по противнику и расстроить его ряды и по возможности обратить его в бегство, у седла, чтобы всадник мог легче удержаться в седле, должны быть более высокие луки, так называемые. Ну, луки это имеется вот спереди и сзади, вот эти вот выступы, чтобы всадник мог легче удержаться в седле. Вот это седло, кстати говоря, его археологи нашли в Даргавском катакомбном могильнике аланском. А как вы думаете, что седло вообще могло делать в могильнике? Тут, смотрите, у воинской аристократии, будь то у князей, либо у царя, причем это не только астинский обычай, очень часто практиковалось переношение коня умершему. То есть, если какой-то знатный муж воин умирает, он в следующей жизни, чтобы он пешком не ходил, ему посвящали коня, который по легенде перейдет в следующий мир и будет там вместе с ним в следующую жизнь. Реинкарнация. Нет, причем этот обычай, он еще у скифских племен практиковался очень активно, но у осетин, например, в последнее время, он был сугубо символическим. То есть коня уже не умирали и не хоронили вместе с умершим воином, а было такое символическое убиение. То есть коню надрезали ушко, и он как бы такое, он считался после этого умершим, перешедшим в другой мир, в следующую жизнь. А тот конь, который бегает, ну на самом деле живой конь, он считался как бы его призраком. Вот, кстати говоря, была еще одна очень интересная практика, интересный обычай в скифо-сармато-аланский период, который был записан в свое время древним автором Плутархом и Лукианом, который рассказывал то, что вот в скифской среде есть такой обычай. Если человек собирается идти на войну против неравного по силам противника, который намного сильнее, чем он делал что? Он приносил в жертву быка. Значит, разделал его, мясо варил, шкуру сдирал, а сам при этом расстилал шкуру убитого быка на землю, садился на нее, скрестив ноги босиком, а руки как бы заламывал за спину и опустив голову. И тот, кто хотел пойти с этим человеком на войну, он подходил к нему, брал кусочек жертвенного мяса, наступал босой ногой на шкуру убитого быка и называл свое имя. Он таким образом как бы записывался на войну вместе с этим человеком, давал клятву и при этом брал тоже кусочек жертвенного мяса.
Вот, то есть, таким образом иногда собирались достаточно представительные воинские контингенты, по несколько сотен, а иногда даже по несколько тысяч человек. Вот. А в последний раз вот такой обычай был проведен, вы не поверите, в 1941 году рядом с селением, не рядом с селением, а близ святилища Реком, там председатель местного сельсовета, вот он совершил данный обряд. И после этого все, кто записался вместе с ним в войско, они уехали на фронт Великой Отечественной войны. Можно следующий слайд? Ага, фалары. Помните, я вас попросил запомнить для реконструкции? Фалары, которые развешивались на коня. Но это, правда, не часть воинской амуниции, они скорее использовались как апотропеи, то есть амулет, талисман, оберег для защиты от злых сил, которые могут помешать успешному проведению военного предприятия, либо чего-то вроде этого. Но у них, кстати, был еще очень интересный эффект. Они, если солнце светило достаточно сильно, оно могло, значит, как иногда кричали, да, ослеплять противника своим светом. Следующий слайд, пожалуйста. Можно следующий? Так, тут опять же аланские сабли. Кстати говоря, обратите внимание на стремена снизу. Они поломанные. То есть они не сами сломались, их поломали специально. Это иногда практиковалось при погребении, в том числе и воинов, потому что считалось то, что человек как бы переходит в следующий мир, то есть как бы подтверждение его смерти, своего рода был такой вот обычай. Ломали иногда и металлическое оружие, в том числе и стремена, иногда часто помещали поломанные зеркала, то есть как бы, это такое подтверждение перехода человека в другой мир, то есть смерти его в этом мире. Далее, следующий, пожалуйста, слайд. Прошлое, можно. Опять же, аланский лучник. Вот, кстати говоря, интересно о луках. Вот в Алании были распространены луки венгерского типа, так называемого. Это то, что вы видите сейчас на реконструкции художника Федорова, довольно грамотная, кстати говоря, реконструкция. Это сложносоставной рекурсивный лук, который был распространен у алан, по крайней мере, в поздний период. Почему он называется сложносоставным? Потому что он составлен сложно, из различных частей, у него деревянная основа, он обклеен роговыми и костяными элементами, а также сухожилиями, для того, чтобы, скажем так, придать, увеличить энергию выстрела, если можно так выразиться. Тетива при этом, как правило, была либо шелковая, но чаще тоже из сухожилий. Причем самые такие самая качественная тетива, она могла получиться из сухожилия задней ноги какого-нибудь старого вала, то есть у которого такие прям накачанные ноги. Вот такая тетива, она была наиболее прочная. И снизу, тоже обратите внимание, колчан аланский, там где-то 15-20 стрел помещалось, но в целом, опять же, стреляли, видимо, не так уж и много, потому что в целом лучники были натренированы с детства, в особенности, если это кочевник, а не оседложитель, который живет не только скотоводством, но и охотой. То есть он, по сути, с раннего возраста, вот как у нас дети с 5 класса уже в таком возрасте умели стрелять из лука очень хорошо время. Вот. Далее. Это я совершенно случайно нашел, где-то продавали аланский лук. Кстати говоря, можно сообщить в полицию, потому что это незаконно. Он в разобранном виде, при этом выгибался так в обратную сторону. И наконечники стрел, обратите внимание, V-образные, пробивные. Вот следующий, можно еще вставить здесь слайд. Следующий, нет, следующий. Вот, наконечники стрел. Тоже, кстати, разнообразные были. Стандартные наконечники, вот эти вот, которые здесь представлены. Также есть вот слева тонкие наконечники, они бронебойные, специально, чтобы пробить кольчугу. Иногда бывали долотовидные наконечники, то есть вы долото себе представляете, как оно выглядит, инструмент, то есть тоже бронебойный, чтобы пробить кольчугу и разбить кольчугу врага. При этом, как правило, наконечник, он к стреле ничем не крепился, и поэтому противник, который выдергивал стрелу из себя, наконечник стрелы, он, как правило, оставался внутри. И поэтому самый такой распространенный метод вытаскивания стрелы из пораженного противника был проталкиванием его насквозь. То есть вы проталкивали стрелу насквозь и с той стороны доставали наконечник. Уже потом формировали, вытаскивали деревянное основание. И дальше следующее. Вот V-образный наконечник.
видите, он вообще охотничий, скорее всего, правда. Ну и в бою тоже мог использоваться. То есть, скорее всего, он на крупного зверя. Он еще вращался во время выстрела, и у него был больше поражающий эффект. Далее, следующий слайд. Можно следующий? Да, ну и фортификация, про фортификацию я вам уже, скорее всего, не успею рассказать. В целом, просто скажу два слова. То, что в Алании были представлены как деревянные фортификационные сооружения, чистоколы, обязательно с оборонительными рвами, также и каменные фортификационные сооружения. Вот, например, Хумаринская крепость, она находится на территории современной Карачаево-Черкесии, но, правда, от нее остались в основном основания, то есть каменные. Это вот эпохи раннего Средневековья, самое такое предел мастерства строительства крепостных сооружений на Северном Кавказе был. Вот. Вопросы есть? У кого-нибудь? Да, почему этот лук назывался рекурсивным? Рекурсивный, потому что он, когда он вообще носился в разобранном виде всегда. И, ну, это такой термин, он, когда в разобранном виде, он выгибался вот так вот в обратную сторону. То есть его, чтобы натянуть, тетиву, нужно было приложить определенные усилия, но зато энергия выстрела, она была очень-очень сильная. При этом, в принципе, нельзя сказать то, что очень сильный человек нужен был для того, чтобы накинуть тетиву того лука. То есть, в отличие от английских луков, которые представляли из себя, например, просто палку большую, то вот сложносоставной лук, он, в принципе, не требовал большого усилия при натяжении. Все? Ну, спасибо за внимание. Тактика выйти опять на безопасную дистанцию. Убить, в принципе, такой дротик, может быть, не всегда достигал своей цели, но, в принципе, если он, допустим, попадет в пеший строй, вооруженный щитами, деревянными, либо плетеными, и застрянет в щите, то это могут быть очень большие проблемы у пехотинца, потому что он будет мешать защищаться щитом данному пехотинцу. Дротик, он, в принципе, тоже кое-что довесит. Следующий, пожалуйста, слайд. Да, это тоже сарматское оружие, сарматского периода, но в целом в ранний аланский период тоже использовалось. Это мечи периода античности. Вот, некоторые из них, вот второй, третий, они достаточно интересной формы, такой достаточно забавной формы. Почему они именно такой формы часто встречались в восточноевропейских степях? Во-первых, это делалось специально, чтобы сместить центр тяжести. То есть вы, когда, грубо говоря, фехтуете со своим противником, вам бывает иногда удобнее, когда центр тяжести ближе к вам, ближе к рукоятке смещен. Если он будет смещен ближе к лезвийной части, чуть дальше, то, конечно, это удобно для нанесения рубящих ударов, но фехтовать, возможно, будет не так удобно. Ну и плюс еще второй фактор был, то, что в восточноевропейских степях первое время не очень хорошо умели калить сталь. И при ударе плохо закаленный меч, он мог как раз вот у основания иногда переломиться. А вот потом уже, когда научились нормально калить, начали делать уже более такой традиционной формы мечи. Можно следующее? Так, ну здесь уже более такой традиционный аланский всадник эпохи даже больше раннего средневековья. Опять же, как я сказал, в качестве защиты использовались, ну, очень были распространены кольчуги в аланской среде. Очень был сильно распространен чешуйчатый доспех. В качестве снаряжения всадника, помимо того, что он часто мог быть вооружен луком, саблей, ну, на первых этапах мечом, также очень большое распространение получили копья на северокавказской среде в целом. Как писали армянские источники, они так называли алан народом копьеносцев. Вот, следующий слайд, можно? Да, это тоже еще одна реконструкция. Это, правда, реконструкция, она подписана у нас как хазарский воин, хазарского периода. Был такой период, значит, в раннее Средневековье, когда на Северном Кавказе и многих землях Восточной Европы господствовал хазарский каганат. Но хазарский каганат был очень сильно заселен аланами, и так как хазары, например, были иудеями, у них погребения пустые, то есть считалось то, что они в свой в следующую жизнь ничего не заберут. И поэтому археологи часто изучают хазарский период по аланским погребениям. И в целом вооружение тоже было идентичное, то есть лук, стрелы, сабля, уже на тот период либо палаш, либо сабля, ну и, конечно же, копье. Вот. Можно следующее? Ушли.
Нет, он назад чуть-чуть можно? Вот, назад еще. А, вы вперед, по-моему, сейчас делаете. Да, вот здесь остановимся. Нет, на мячах. Да, вот тут на мечах. Это аланские мечи эпохи античности. Обратите внимание на них, у них была достаточно длинная рукоятка. Как вы думаете, для чего это делалось? Причем это всаднический меч, он не двуручный. То есть, но при этом рукоятка длинная. То есть он был очень удобен для того, чтобы перехватывать меч с одной руки на другую. Вот. Вообще традиционно считается, то, что это иранская мода, то есть аланы переняли данный тип мечей у персов, в частности. Но вполне возможно, то, что некоторые из них производились и здесь. Вот. Так, например, не так давно, буквально рядом с селением Брут, Северной Осетии, археологи нашли очень хороший такой красивый золотой, в золотых ножнах, золотой рукоятью меч из, скорее всего, какого-то погребения какого-то знатного воина, знатного всадника. Значит, аланские дружины. Вот еще пару слов я хотел бы сказать о том, как вообще формировалось войско у алан. Опять же, как я рассказывал о том, что аланы это бывшие кочевники, и у них в целом очень высокий мобилизационный потенциал, то со временем это привело к чему? То, что вот эти вот сообщества аланские, они со временем начали формировать так называемые воинские корпорации, которые разделялись либо по территориальному типу, либо по политическому, либо по родственному. Чаще всего по родственному типу. Вот. То есть возглавлял их какой-либо вождь, как правило, старший какой-либо, и у него на службе были его свита, его рать, которая состояла зачастую, как раз таки, вот, как я сказал, из родственников. Вот подобные воинские корпорации, они зачастую нанимались многими императорами, ну и в целом какими-либо политическими силами, которые обладали достаточным количеством финансов для того, чтобы содержать данную армию. Вот так, например, аланы часто попадали на службу к римским императорам и участвовали, например, в свое время в битве при Адрианополе в 378 году на стороне варваров в тот период, что закончилось, кстати говоря, гибелью императора Валента. Также в битве на Каталаунских полях в V веке также участвовали аланы, в частности, аланская тяжелая конница. Но есть один интересный факт. Вот, тяжелая конница, она, как правило, не может действовать без сопровождения легкой конницы, вооруженной луками и стрелами. Почему? То есть, если у вас, допустим, противник это какие-то конные лучники, то они с тяжелой конницей, с катафрактариями справятся достаточно легко. Они просто с безопасной дистанции будут обстреливать их стрелами и напрямую избегать прямого контакта. То есть, в целом, для того, чтобы поддерживать тяжелую конницу, всегда нужна была также и легкая конница, вооруженная луками и стрелами. Вот. Вопрос у меня такой, в чем вообще принципиальное отличие между пешими лучниками, значит, у алан были и пешие лучники в том числе, по крайней мере в определенный период, и между конными лучниками? Какая у них? Лучники мобильнее. Они, да, мобильнее, то есть у них задача была выйти на нужную дистанцию для стрельбы, отстреляться и быстро уйти на безопасную дистанцию. При этом из-за того, что они стреляли по максимуму, сколько могут успеть выпустить стрел, они, значит, должны были уметь стрелять обязательно и убегая при этом. То есть, когда вы, допустим, убегаете от противника, вы должны развернуться и тоже выстрелить в своего противника. И поэтому, например, у конных лучников, у них, как правило, доспехи более легкие. Либо фрагментарные чешуйчатые доспехи, либо вообще кольчуга, потому что если у вас будет тяжелый громоздкий доспех, вы попросту не сможете этого сделать всего. Вот. Плюс тут еще такой момент. Вот, допустим, у них кучность стрельбы у конных лучников бывает не такая высокая, как у пеших лучников, поэтому конные лучники, как правило, стреляли именно прицельно. А вот пешие лучники, так как у них очень высокая плотность стрельбы, они зачастую напрямую не целились в своего противника, они могли просто навесом стрелять, ну кто-нибудь в кого-нибудь да попадет. Дальше следующий слайд можно? Здесь это уже, но это уже более поздний период, это уже 7-8 века, это уже палаши. Вот, к слову сказать, к этому времени катафрактарии, они постепенно уходят в прошлое. Почему так получилось? Опять же,
Во-первых, экономические причины этому способствовали. Все-таки содержать рать из катафрактариев очень-очень дорого. Это все равно, что сегодня иметь танковую армию для какого-нибудь государства. То есть не каждый мог себе это позволить. Ну и основными противниками Алан в тот период были как раз степные народы, тоже катафрактарии против них были не настолько эффективны. Здесь уже, смотрите, 6-7 век палаши. Чем палаш вообще отличается от меча? У него рукоять несколько изменена, она под небольшим углом находится, то есть постепенно затачивая меч, вот вы его используете, он у вас ступится, вы его постепенно затачиваете. Аланы, судя по всему, как и многие другие народы, дошли до того, что заточенный меч, он имеет больше рубящий эффект, и начали несколько изменять угол по отношению к лезвийной части рукояти. Вот. Со временем, после этого, уже пришли к выводу, то, что хорошо бывает, когда и сама по себе лезвийная часть, она бывает более изогнута. Можно следующий слайд? Вот здесь уже сабли представлены аланские, то есть сабля чем отличается от меча? Она заострена с одной стороны только, она изогнута, у нее лезвийная часть изогнута, и за счет этого у нее больше рубящий и секущий эффект. Вот. Уже потом, правда, вне аланские племена, вот сабля, она перешла в шашку, сменилась шашкой. Чем вообще шашка отличается от сабли? Шашка, она не использовалась для фехтования, только для нанесения рубящих и секущих ударов. И у нее центр тяжести специально для этого был смещен подальше от рукояти. Но здесь, значит, сабли, у них центр тяжести еще чуть поближе к рукояти находится, чтобы можно было удобно фехтовать. Вот. Следующий слайд, пожалуйста. Так, ну опять же, как я уже рассказывал, это вот очень такое распространенное вооружение в Восточной Европе. Вот топорики, как я уже сказал, чекан, значит, лезвийная часть для того, чтобы пробивать доспехи какие-то, будь то кожаный доспех, панцирный, такой чешуйчатый роговой доспех, либо же из металлических пластин. Ну и обратная сторона, сам чекан данного оружия, она, в принципе, хорошо подходила для хорошего смачного удара по голове. Кинжалы, кстати говоря, это у нас 11-12 века. Обратите внимание на их форму. Как раз для того, чтобы ударить противника, не просто нанести такой колющий удар, а вспороть какую-то часть его тела, они вот более такой форме больше подходили. И еще сабли снизу, при этом обратите внимание на то, какая у него короткая рукоятка. Как вы думаете, почему у сабель и также у более поздних кинжалов кавказских на Кавказе рукоять очень короткая, и ее зачастую нельзя было полностью ухватить, только там 2 или 3 пальцами. Тут момент такой, когда у вас короткая рукоять, очень удобно бывает перехватывать саблю, то есть один хват заменять другим и проводить некоторые приемы. Вот, поэтому зачастую у кинжалов тоже бывает довольно короткая рукоять, но если это какое-то колющее оружие более длинное, то, как правило, уже бывает большая рукоять у нее, которая предназначалась для хорошего такого рубящего либо колющего удара. Далее. Следующий, пожалуйста. Стремена, значит, и также сабли. Причем вот эти стремена, они, скорее всего, были частью амуниции какого-то тяжелого всадника. А в 6-7 веках уже такая четкая грань между тяжелой кавалерией и легкой кавалерией, она постепенно стирается. Вот. Тяжелая кавалерия, будь то тяжелая кавалерия, будь то легкая кавалерия аланская, она очень часто нанималась на службу, либо в византийскую армию, потому что византийцы очень хорошо и щедро могли заплатить, либо в персидскую армию, персы тоже могли достаточно хорошо заплатить. И иногда, довольно часто, причем пользовались услугами аланских воинов грузинские цари. То есть в Закавказье коневодство было развито не настолько хорошо, как на Северном Кавказе. То есть пехота в целом в Закавказье сама по себе была неплохая, а вот конница, она несколько отставала от конницы, которая была на Северном Кавказе. Поэтому грузинские цари, и армянские в том числе, они достаточно охотно нанимали себе на службу алан. И это все даже привело в свое время к тому, что часть аланской военной аристократии, она, скажем так, стала частью со временем и грузинской аристократии в том числе, воинской. Так, следующий слайд. Следующий можно? Ага, это у нас реконструкция аланского всадника. Ну, кафтан. Здесь, опять же, такая реконструкция. Обратите внимание на лук, я вот чуть позже для него расскажу. Здесь он, правда, без доспеха.
Обязательно, когда вы использовали какую-либо кольчугу при этом, либо будь то панцирный доспех, либо еще что-либо другое, обязательно шел поддоспешник. Вот, это какой-то стеганый кафтан был обязательно, и подшлемник в том числе. То есть головной убор, он в целом это было просто удобнее, и он гасил часть энергии удара. И при этом посмотрите на коня, обратите внимание на его украшения спереди и сзади, фалары так называемые. Я вот сейчас еще покажу и расскажу чуть подробнее о них. И начальник на голове, тоже обратите на него внимание. Вот следующий слайд можно? Это седло боевое, аланское. То есть седла боевые у тяжелой конницы, они были, они отличались от гражданских версий, скажем так. Почему? То есть если у вас тяжелая конница, которая идет на пролом, чтобы нанести удар по противнику и расстроить его ряды и по возможности обратить его в бегство, у седла, чтобы всадник мог легче удержаться в седле, должны быть более высокие луки, так называемые. Ну, луки это имеется вот спереди и сзади, вот эти вот выступы, чтобы всадник мог легче удержаться в седле. Вот это седло, кстати говоря, его археологи нашли в Даргавском катакомбном могильнике аланском. А как вы думаете, что седло вообще могло делать в могильнике? Тут, смотрите, у воинской аристократии, будь то у князей, либо у царя, причем это не только астинский обычай, очень часто практиковалось переношение коня умершему. То есть, если какой-то знатный муж воин умирает, он в следующей жизни, чтобы он пешком не ходил, ему посвящали коня, который по легенде перейдет в следующий мир и будет там вместе с ним в следующую жизнь. Реинкарнация. Нет, причем этот обычай, он еще у скифских племен практиковался очень активно, но у осетин, например, в последнее время, он был сугубо символическим, то есть коня уже не умирали и не хоронили вместе с умершим воином, а было такое символическое убиение, то есть коню надрезали ушко, и он как бы такое, он считался после этого умершим, перешедшим в другой мир, в следующую жизнь. А тот конь, который бегает, ну на самом деле живой конь, он считался как бы его призраком. Вот, кстати говоря, была еще одна очень интересная практика, интересный обычай в скифо-сармато-аланский период, который был записан в свое время древним автором Плутархом и Лукианом, который рассказывал то, что вот в скифской среде есть такой обычай. Если человек собирается идти на войну против неравного по силам противника, который намного сильнее, чем он делал что? Он приносил в жертву быка. Значит, разделал его, мясо варил, шкуру сдирал, а сам при этом расстилал шкуру убитого быка на землю, садился на нее, скрестив ноги босиком, а руки как бы заламывал за спину и опустив голову. И тот, кто хотел пойти с этим человеком на войну, он подходил к нему, брал кусочек жертвенного мяса, наступал босой ногой на шкуру убитого быка и называл свое имя. Он таким образом как бы записывался на войну вместе с этим человеком, давал клятву и при этом брал тоже кусочек жертвенного мяса. Вот, то есть таким образом иногда собирались достаточно представительные воинские контингенты, по несколько сотен, а иногда даже по несколько тысяч человек. Вот. В последний раз вот такой обычай был проведен, вы не поверите, в 1941 году рядом с селением, не рядом с селением, а близ святилища Реком, там председатель местного сельсовета, вот он совершил данный обряд. И после этого все, кто записался вместе с ним в войско, они уехали на фронт Великой Отечественной войны. Можно следующий слайд? Ага, фалары. Помните, я вас попросил запомнить для реконструкции. Фалары, которые развешивались на коня. Но это, правда, не часть воинской амуниции, они скорее использовались как апотропеи, то есть амулет, талисман, оберег для защиты от злых сил, которые могут помешать успешному проведению военного предприятия, либо чего-то вроде этого. Но у них, кстати, был еще очень интересный эффект. Они, если солнце светило достаточно сильно, оно могло, значит, как иногда кричали, да, ослеплять противника своим светом. Следующий слайд, пожалуйста. Можно следующий? Так, тут опять же аланские сабли. Кстати говоря, обратите внимание на стремена снизу. Они поломанные. То есть они не сами сломались, их поломали специально. Это иногда практиковалось при погребении, в том числе и воинов, потому что считалось то, что человек как бы переходит в следующий мир, то есть как бы подтверждение его смерти, своего рода было такой вот обычай. Ломали иногда и
металлическое оружие, в том числе и стремена, иногда часто помещали поломанные зеркала, то есть как бы, ну, это такое подтверждение перехода человека в другой мир, то есть смерти его в этом мире. Далее, следующий, пожалуйста, слайд. Прошлое, можно. Опять же, аланский лучник. Вот, кстати говоря, интересно о луках. Вот в Алании были распространены луки венгерского типа, так называемого. Это то, что вы видите сейчас на реконструкции художника Федорова, довольно грамотная, кстати говоря, реконструкция. Это сложносоставной рекурсивный лук, который был распространен у алан, по крайней мере, в поздний период. Почему он называется сложносоставным? Потому что он составлен сложно, из различных частей, у него деревянная основа, он обклеен роговыми и костяными элементами, а также сухожилиями, для того, чтобы, скажем так, придать, ну, увеличить энергию выстрела, если можно так выразиться. Тетива при этом, как правило, была либо шелковая, ну, но чаще тоже из сухожилий. Причем самые такие самая качественная тетива, она могла получиться из сухожилия задней ноги какого-нибудь старого вала, то есть у которого такие прям накачанные ноги. Вот такая тетива, она была наиболее прочная. И снизу, тоже обратите внимание, колчан аланский, там где-то 15-20 стрел помещалось, но в целом, опять же, стреляли, видимо, не так уж и много, потому что в целом лучники были натренированы с детства, в особенности, если это кочевник, а не оседложитель, который живет не только скотоводством, но и охотой. То есть он, по сути, с раннего возраста, вот как у нас дети с 5 класса уже в таком возрасте умели стрелять из лука очень хорошо говорили. Вот. Ну, далее. Это я совершенно случайно нашел, где-то продавали аланский лук. Это, кстати говоря, можно сообщить в полицию, потому что это незаконно. Он в разобранном виде, при этом выгибался так в обратную сторону. И наконечники стрел, обратите внимание, V-образные, пробивные. Вот следующий можно еще вставить здесь слайд. Следующий, нет, следующий. Вот, наконечники стрел. Тоже, кстати, разнообразные были. Ну вот стандартные наконечники, вот эти вот, которые здесь представлены. Также есть вот слева тонкие наконечники, они бронебойные, специально, чтобы пробить кольчугу. Иногда бывали долотовидные наконечники, то есть вы долото себе представляете, как оно выглядит, инструмент, то есть тоже бронебойный, чтобы пробить кольчугу и разбить кольчугу врага. При этом, как правило, наконечник, он к стреле ничем не крепился, и поэтому противник, который выдергивал стрелу из себя, наконечник стрелы, он, как правило, оставался внутри. И поэтому самый такой распространенный метод вытаскивания стрелы из пораженного противника был проталкиванием его насквозь. То есть вы проталкивали стрелу насквозь и с той стороны доставали наконечник. Уже потом формировали, вытаскивали деревянное основание. Ну и дальше следующее. Вот V-образный наконечник. Видите, он вообще охотничий, скорее всего, правда. Ну и в бою тоже мог использоваться. То есть, скорее всего, на крупного зверя. Он еще вращался во время выстрела, и у него был больше поражающий эффект. Далее, следующий слайд. Можно следующий? Да, ну и фортификация. Ну, про фортификацию я вам уже, скорее всего, не успею рассказать. В целом, просто скажу два слова. То, что в Алании были представлены как деревянные фортификационные сооружения, чистоколы, обязательно с оборонительными рвами, также и каменные фортификационные сооружения. Вот, например, Хумаринская крепость, она находится на территории современной Карачаево-Черкесии, но, правда, от нее остались в основном основания, то есть каменные. Это вот эпохи раннего Средневековья, самое такое предел мастерства строительства крепостных сооружений на Северном Кавказе был. Вот. Вопросы есть? Кого-нибудь? Да, почему этот лук назывался рекурсивным? Рекурсивный, потому что он вообще носился в разобранном виде всегда. И, ну, это такой термин, он когда в разобранном виде, он выгибался вот так вот в обратную сторону. То есть его, чтобы натянуть, тетиву, нужно было приложить определенные усилия, но зато энергия выстрела, она была очень-очень сильная. При этом, в принципе, нельзя сказать то, что очень сильный человек нужен был для того, чтобы натянуть тетиву того лука. То есть, в отличие от английских луков, которые представляли из себя, например, просто палку большую, то вот сложносоставной лук, он, в принципе, не требовал большого усилия при натяжении. Все? Ну,
Спасибо за внимание.